Всем доброе утро, всех едем закаливаться. Всех приветствуем. Доброе утро. На улице плюс 9. Листва опадает у нас. Красота. Осень золотая. Максимка уже готовится к закаливанию. Нам всегда весело. Аллилуйя. Попрыгаем. Так вот. Опять не стоит. Ну маржи, кого нам? Мы вообще не боимся холода. Будем закаливаться. Фу, какой листопад-то классный. Аллилуйя. Фу. Купание. Закаливание в листопад. Максим, сын мой. Здорово. Смотрите, листопад уже пошел. Классно. Вообще здорово. У меня с палками ходит. О, вообще здорово. Скоро вся листва опадет. Листопад
все, будем закаливаться. Будем закаливаться и оздоравливаться, да, Максим? Да. Листопад, листопад. Закаливание в листопад. На две листья падает. Вода довольно холодная. Обжигает. Вода довольно сильно холодная, обжигает тело. Видишь, бам, бам. Крепкого иммунитета, здоровья, счастья и любви. До новых встреч. Пока. Всех любим. Храни вас Господь. Все. Мир в ваши дома. Давайте, всем пока. Пока-пока. На солнышко разговор. Пока-пока. Пока-пока. Здорово вообще. Позакаливались. Надо постоять босиком, походить еще. Получить еще больше радости. Когда мы закаливаемся, приходит радость свыше от Господа. Энергия божественная приходит. Аллилуйя! Слава Иисусу! За воду, за этот листопад, за эту божественную красоту. Аллилуйя! Слава тебе, Иисус! Посмотрите, какая красота! Наслаждаемся природой. Здесь вот мост. На мосту машины останавливаются и смотрят. Это дамба. На нас. А мы радуемся жизни. Спасибо за все, Господь. Пока-пока. Спасибо за просмотр. Пока-пока. Пока-пока.